Здравствуйте! В эфире информационный выпуск Амшипшара. Сегодня в программе подводят итоги года. Министерства и ведомства страны говорят о результатах работы. Правописание абхазского языка. Обсуждение издания в Абиги. 3 работы из 50 в Центральном выставочном зале назвали имена лучших художников года. В конце года принято подводить его итоги, что и сделало сегодня Министерство сельского хозяйства. На собрании по этому поводу присутствовал президент Абхазии Рауль Хаджимба. Министр отрасли Даур Тарбов говорил о всех плюсах и минусах в аграрной сфере страны. Несмотря на определенные объективные причины, вследствие которых потеряна большая часть сельскохозяйственной продукции, есть и определенные успехи. В их числе очередная победа на международной выставке «Золотая осень». В Министерстве сельского хозяйства сегодня были подведены итоги работы ведомства за прошедший год и в целом работы последних 5 лет. Как отметил министр сельского хозяйства Даур Тарбов, это был тяжелый год, но тем не менее видны результаты работы. И сделать, доработать предстоит многое. Министр сельского хозяйства добавил, что из 35 миллионов рублей, выделенных на развитие сельхозпроизводства районов республики, освоен 21 миллион 973 тысячи рублей. Даур Тарбов при этом отметил, ввиду плохого состояния сельскохозяйственной техники в районах по поручению президента в Краснодарском крае была закуплена различная вспомогательная техника на сумму 10 миллионов 860 тысяч рублей, которая была распределена по всем районам. Тарбов также отметил успешное участие отечественных бизнесменов, представителей аграрного сектора на выставке «Золотая осень» в Москве, подчеркнув, что отечественный продукт с каждым годом завоевывает доверие все большего количества людей за рубежом. Особенной популярностью пользуется абхазский мед, который вполне может стать одним из главных брендов сельскохозяйственной индустрии Абхазии. Президент Рауль Хаджимба в своей речи отметил, что аграрный сектор экономики должен стать ведущим в деле развития республики в целом, учитывая весь его потенциал. Для нашего государства важно, чтобы именно сельское хозяйство было бы флагманом развития нашей экономики. Оно тесно увязано с туристической деятельностью, тесно увязано с формированием нашего бюджета. И все те начинания, которые имеют место, конечно, они радуют. Но есть очень много еще и недостатков. Здесь говорилось о тех акциях, которые были начаты по части, касающейся весенней пахоты. Что-то получилось, где-то есть пробелы. Но это не говорит о том, что мы должны остановить все эти процессы. Техника, которая была закуплена несколько лет тому назад, она устарела. Навесное оборудование требует совершенно другого подхода. Сегодня российская сторона пошла нам навстречу, выделив порядка 200 миллионов рублей на приобретение этой сельскохозяйственной техники. Те формы применения, которые имели место все эти годы, я думаю, должны остаться. Просто отношение к этой технике, ее использованию должны быть совершенно другими. Мы должны рачительно относиться ко всему тому, что мы имеем. По указу президента за многолетнюю плодотворную работу в области сельского хозяйства и высокий профессионализм, почетное звание «Заслуженный работник сельского хозяйства Республики Абхазия» присвоено заместителю министра сельского хозяйства Абхазии Владимиру Даурову, начальнику управления сельского хозяйства Гудаутского района Рушпию Кварацхелия, начальнику сельхозуправления Чимчирского района Вячеславу Шоуа. Также 3 представителям малого бизнеса из каждого района были вручены денежные поощрения в размере 50 тысяч рублей. О переговорном процессе формата женевских дискуссий, о чем удалось договориться и в каком направлении предстоит работать. В Министерстве иностранных дел Абхазии подвели итоги уходящего года. Глава ведомства Даур Кови отметил, год для наших дипломатов был насыщенным и плодотворным. Несмотря на то, что переговоры в Женеве не принесли главного результата. Репортаж Гнис Фаршба. Теплые пожелания в новом году, персональные подарки каждому представителю СМИ с логотипом Министерства иностранных дел. Таким далеко не традиционным, но приятным способом Даур Кови поздравил абхазских журналистов с наступающим 2018 годом. Официальную часть министр начал, как и полагается, со вступительного слова. Глава внешнеполитического ведомства страны обрисовал ситуацию переговорного процесса в рамках женевских дискуссий, единственной международной площадки, на которой сегодня представлена Абхазия. И несмотря на скептическое отношение общества к
данному формату переговоров, участие в них необходимо нашей стране, уверен министр. Если оценивать перспективы Женевского процесса, то здесь необходимо отметить, что данный формат политического урегулирования носит длительный характер. И мы здесь нацелены на конкретный результат, вне зависимости от того, сколько времени на это потребуется. В политическом плане основная задача абхазской стороны заключается в подписании с Грузией юридически обязывающего соглашения о невозобновлении боевых действий. При этом мы стараемся оценивать перспективы принятия подобного соглашения и понимаем, что этот процесс достаточно сложный, кропотливый и требующий серьезных усилий от всех участников. Данные дискуссии проходят при посредничестве наиболее крупных международных структур, таких как ООН, ОБСЕ, ЕС, а также при посредничестве России и США. К сожалению, все остальные международные площадки для нас пока полностью закрыты. Именно поэтому нам важно продолжить работу женевских дискуссий, так как это единственный международный формат, где представители Абхазии могут напрямую озвучивать собственную позицию и отстаивать интересы нашей страны на международной арене. Уходящий год был полон событий. Если говорить об укреплении двухсторонних отношений с государствами, признавшими суверенитет Республики Абхазия, то эта работа была усилена. И как результат наша страна установила новые зарубежные контакты. В том, что касается частоты визитов глав дружественных государств, 2017 год следует признать достаточно успешным, говорит Дауркова. За этот год нашу страну посетили президент России, Южной Осетии, Приднестровья, Республики Науру. Серьезные подвижки произошли в ближневосточном направлении и в Европе. В этом году впервые официальная делегация Абхазии посетила Сирийскую Арабскую Республику. Были проведены предметные переговоры со всем высшим руководством Дамаска. Проговорены возможности налаживания экономических, культурных и гуманитарных контактов. Сирийские власти продемонстрировали реальную заинтересованность в развитии отношений с нашей страной. Другой пример – открытие в итальянском городе Бари представительства Абхазии. В нашей работе мы руководствуемся базовыми приоритетными установками, которые были озвучены президентом в ежегодном послании к Народному собранию парламенту Республики Абхазия. Эти установки включают в себя укрепление и активизацию абхазо-российского союзничества и стратегического партнерства, достижение широкого международного признания, установление новых контактов, участие в процессах евразийской интеграции. Хотел бы сразу отметить, что мы трезво оцениваем текущую международную ситуацию и отдаем себе отчет в том, что международная конъюнктура далеко не во всем благоприятно складывается для интересов Республики Абхазия. Ясно это понимая, мы движемся в том направлении, которое представляется нам наиболее оптимальным и эффективным в сложном контексте мировых политических процессов. Журналистов интересовало, какой ответ МИД Абхазии получил на свое обращение к генеральному секретарю ООН, в котором излагалась просьба дать возможность озвучить позицию нашей страны на площадке Организации Объединенных Наций. Дауркова объяснил, ООН отказала, и это не в первый раз. Мы говорим о необходимости того, чтобы международное сообщество слышало нас. Министерство иностранных дел в разное время с очень такой частотой, с периодичностью мы обращались в различные инстанции, и непосредственно и к генеральному секретарю ООН также. И если вы помните, был также момент, когда в принципе была практически достигнута договоренность о возможности посетить Организацию Объединенных Наций. В тот период министром был Сергей Миронович Шамба, но по определенным причинам ему опять-таки отказали в визе, и, соответственно, он не попал туда. Абхазо-российское сотрудничество с каждым годом будет укрепляться. В своей внешней политике Абхазия ориентируется на поддержку своего стратегического союзника – Российскую Федерацию, которая помогает нашему государству уверенно двигаться вперед и обеспечивает прочную безопасность в сложных геополитических условиях. Договорно-правовая база наших отношений наращивается с каждым годом. Между нашими странами уже подписано более 130 соглашений в самых разных областях. В уходящем году в развитии договора о союзничестве и стратегическом партнерстве был подписан ряд двусторонних абхазо-российских соглашений,
касающихся важных для Абхазии областей. Что касается вопроса двойного гражданства, то документ сейчас находится на доработке. По словам Даура Ковы, в подготовленном абхазской стороной проекте соглашения отражены все наиболее важные для граждан нашего государства положения. А вот вопрос приобретения абхазского гражданства там не оговаривается, так как он регулируется законодательством Республики Абхазия. С видом на жительство абхазо-российскую границу пока переходить нельзя. Этот вопрос также на стадии обсуждения. И по словам министра, к 2018 году он будет решен. Общение Даура Ковы с представителями СМИ состоялось в пресс-центре МИДа и продлилось более 2 часов. Глава внешнеполитического ведомства заверил, Абхазия открыта для общения с представителями абхазского экспертного сообщества, неправительственными организациями и готова выстраивать отношения при условиях равноправия, взаимного учета интересов и уважения. Нисфа Аршба, Тимур Гогохи, Абхазское телевидение. Вопрос передачи грузинской стороне осужденного в Абхазии на 20 лет лишения свободы за терроризм жителя Грузии Георгия Лукава на переговорах в формате женевских дискуссий за последние 4 раунда не обсуждался. В ближайшее время будет сделано заявление по этому поводу, в котором будут разъяснены все обстоятельства передачи Лукава. Об этом на пресс-конференции заявил министр иностранных дел Даур Ковы. Что касается вопроса относительно господина Лукава, хочу сказать, что подобного рода вопросы, скажем так, в мою бытность, пока я работаю на этой площадке, мы не обсуждали этих вопросов в Женеве. Возможно, эти вопросы освещались ранее, обсуждались, но при мне такие вопросы не обсуждались. А что касается непосредственно этого случая, который произошел вчера, я думаю, что в ближайшее время у нас будет комментарий, где разъяснят, как и почему был отпущен Лукава. Могу только сказать, что это продолжение той истории, которая была связана с обменом 4 ребят, которые были, знаете, переданы. И в тот период Георгий Лукава, он также находился в списке тех людей, которых должны были обменять. Но по каким-то причинам в тот период его обмен не смог состояться. И состоялся он сейчас. Более 200 миллионов рублей из городского бюджета было выделено в 2017 году на работы по капитальному и текущему ремонту объектов коммунального хозяйства и строительства столицы. Как отмечают в Сухумской городской администрации, за год многое сделано, но работы продолжаются. О работе столичных служб за год в репортаже Ирины Ашпа. Работа коммунальных служб в столице всегда на виду. Коммунальщики и в холод, и в жару практически без выходных прилагают максимум усилий, чтобы обеспечить население бесперебойно водой. Пытаются как можно быстрее устранять проблемы с канализацией и проводить хотя бы ямочный ремонт дорог. На улицах Трапш, Басария, Арцахской, по проспекту Аяйра, набережной Махаджиров, Первомайской и Войнахской были заменены разводящие водопроводные сети. Устранено более 300 утечек водопровода. 189 миллионов рублей выделено коммунальным управлением столицы на текущий и капитальный ремонт систем водопровода и канализации в 2017 году. Были закуплены более 5 насосов по разным характеристикам для насосных станций, для того, чтобы предотвратить перебои водоснабжения в городе Сухум. Проводился еще закуп запасных частей на насосную станцию, канализационную насосную станцию, которая отводит все канализационные воды из города в Нижние Шерские очистные сооружения, которые также содержатся за счет бюджета городского бюджета. Капитальный ремонт остановок, работы по замене тротуарной плитки, содержание в должном виде парков и скверов столицы – это лишь небольшой перечень произведенных городскими службами работ в текущем году. Только для спецавтохозяйства администрации города были приобретены запчасти на спецтехнику и 100 единиц новых евроконтейнеров на сумму более 2,5 миллионов рублей. На 10 улицах Сухума произведен ямочный ремонт асфальтобетонного покрытия. Были проведены работы капитального характера по ремонту тротуаров по улице Ардзенба. Это начиная от Генерал-Адбар до улицы Калмыкова для улучшения прохождения по ним пешеходов. Также проводились работы текущие по ямочному ремонту, по дорожному хозяйству города Сухум. Это по улицам Ардзенба, Джонова, Агумава, по улице Сахарова, Конфедератова, Айтгылара, по Гумыстинской улице, для того, чтобы
медленнее они как бы разрушались, чтобы можно было по ним нормально передвигаться. Управлением образования города Сухум в этом году была продолжена работа, направленная на улучшение образовательного и воспитательного процесса в школьных и дошкольных учреждениях столицы. В этом году была запущена программа «Мой выбор здоровья», в рамках которой проведены спортивные мероприятия, различные встречи и лекции на тему борьбы с наркоманией и выбора здорового образа жизни. По словам начальника управления образования города Сухум Людмилы Адлиба, в некоторых школах столицы открыты профильные классы, которые по мере возможности оснащаются необходимым техническим оборудованием. Количество детей, принимающих участие в школьных, столичных и республиканских олимпиадах, с каждым годом увеличивается, что, безусловно, радует. Большая работа проведена и горстроем. В уходящем году было подписано 100 контрактов на сумму более 30 миллионов рублей. Частично отремонтировано 30 кровель жилых домов, установлено 11 детских площадок. В районе Маякского озера проведены берегоукрепительные противопаводковые мероприятия. Проведен капитальный ремонт спортивных и актовых залов в некоторых школах, а также частичный ремонт в детском саду Апра. В 10-й школе города Сухум был выполнен капитальный ремонт спортзала, капитальный ремонт актового зала, ремонт кабинета химии, медицинского кабинета, косметический ремонт фойе и классных кабинетов. Ранее в этой школе были заменены все оконные блоки. В 5-й школе был проведен капитальный ремонт спортзала и медицинского кабинета. Завершился капитальный ремонт помещений первого корпуса детского сада Апра. По словам Тимура Агарба, все запланированные работы на 2017 год выполнены. Частичный ремонт школьных и дошкольных учреждений, объектов здравоохранения, спорта и жилого фонда будет продолжен и в 2018 году. А в эти предновогодние дни администрация столицы занята подготовкой к празднованию самого красивого и волшебного праздника в году. На площади Свободы уже красуется главная елка страны. Здесь же установлена сцена, на которой в новогоднюю ночь состоится праздничный концерт. Как обещают нам организаторы, горожан и гостей столицы ждет много сюрпризов. Ирина Аршба, Беслан Динджал, Абхазское телевидение. Уже со следующего года абхазские таможенники в своей работе начнут использовать специальное таможенное оборудование. Новые технические средства не только упрощают и ускоряют работу сотрудников таможенного комитета, но и помогают бороться с различными нарушениями таможенного законодательства. Что это за новые гаджеты и как их будут использовать, расскажет Низ Фаршба. Самым долгожданным подарком, так необходимым в работе таможни, стала рентгеновская система проверки багажа и ручной клади. А вот этот прибор определяет подлинность номерных знаков транспортных средств. К примеру, этот с виду абсолютно настоящий документ на деле оказался фальшивкой. И это доказал прибор, причем за очень короткое время. Это, конечно, не экспертиза, но он дает уже повод для проведения дальнейшей глубокой экспертизы. То есть с помощью этого прибора легко обнаруживаются какие-то попытки или исправления в ВИН-коде. Также, что очень хорошо, этот прибор содержит в себе базу данных всех технических паспортов во всем мире. То есть это база обновляемая. В числе переданных технических средств таможенного контроля имеется переносная рентгенотелевизионная установка «Норка», радиотехнический прибор дистанционного зондирования «Зонд-М», а также всевозможные приборы для поиска контрабандных вложений в сыпучих гомогенных грузах. Есть даже аппарат, который установит, какой вид древесины оказался перед таможенниками. На сегодняшний день работу таможни, наверное, уже трудно представить без технических средств, которые как упрощают и ускоряют работу сотрудников, так и помогают бороться с различными видами нарушения таможенных правонарушений. И переданные нам технические средства предназначены именно для этого. На прошедшей неделе к нам приезжали уже специалисты по работе с этими техническими средствами, которые ознакомили нас с принципами работы этой техникой, научили обращаться, показали, как она работает. Новое специальное оборудование, технические средства контроля абхазская таможня получила от коллег из Челябинска. Стоимость всего оборудования почти 10 миллионов рублей. Цена одного только рентгенотелевизионного аппарата – 3 миллиона рублей. Благодаря такому приобретению теперь при прохождении таможни не нужно будет раскрывать сумки и запечатанные коробки. Низ Фаршба, Тимур Гогохия, Абхазское телевидение.
Накануне Нового года Министерство образования Абхазии в рамках проекта «Сельский учитель» наградило лучших преподавателей сельских школ денежной премией в размере 60 тысяч рублей. Церемония награждения сегодня прошла в Министерстве образования и науки, куда пришли около 35 учителей из разных районов Абхазии. Данный проект является дополнительным стимулом для развития образования в школах нашей страны. Вот почему, по словам руководителя министерства, такая практика будет продолжена и в последующие годы. Поддержка сельских учителей – приоритетное направление работы Министерства образования. Имеющихся ресурсов, конечно, недостаточно для того, чтобы в полной мере охватить все задачи, которые стоят перед Министерством образования в вопросах развития сельских школ. Основной упор, конечно, делается на учителя сельских школ. Поэтому мы поставили перед собой задачу отобрать наиболее успешных педагогов, проявивших лучшие практики, заинтересованных в своей работе. Несмотря на все сложности и трудности, существующие в сельских школах, В Абхазском институте гуманитарных исследований состоялось обсуждение книги правописания абхазского языка. Это третье по счету издание. Над книгой работал целый ряд ученых института в течение 10 лет. Пробный экземпляр был издан и распространен во все научные учреждения республики. Сегодня в нее были внесены некоторые поправки. На переиздание книги понадобится всего около месяца. Лучший художник года был назван сегодня в Центральном выставочном зале Сухума. Помимо 3 призовых мест, комиссия выделила еще 3 работы молодых художников. Кто стал обладателем звания лучшего живописца, расскажут наши корреспонденты. Репортаж Ирины Аршба. Премия, направленная на поддержку и развитие изобразительного искусства Абхазии, присуждается уже более 10 лет. Творческое состязание – это хорошая практика, но достаточно условная. Ведь главная цель – выявление лучших работ молодых художников и признанных мастеров для дальнейшего приобретения их государственной национальной картинной галереи как часть современной истории искусства Абхазии. Живопись, графика, керамика, скульптура – очень много направлений, среди которых профессиональное жюри должно было выбрать 3 лучшие работы. На самом деле критерий лучше, он условный для художников. Здесь речь идет, конечно, о творчестве, у каждого свое мировоззрение, все работают в разных жанрах. Но мне хочется отметить то, что в этом году очень много, и на предыдущих выставках также много молодых художников. И поэтому мы решили, что кроме 3 основных мест, у нас будет еще отмечены работы 3 художников молодых, которые приняли участие на такой вот большой, замечательной выставке, которая завершает наши мероприятия в этом году. Более 50 художников приняли участие в конкурсе. Все работы должны были быть написаны именно в 2017 году. Некоторые мастера представили на суд профессиональной комиссии сразу по несколько работ. В итоге звание «Лучший художник года» и, соответственно, «Лучшая работа» 2017 года у Атгора Ампар за картину «Экзистенциональный окрас желтого покемона». 2-я премия у Виталия Джения за скульптуру «Портрет Оли». 3-я премия присуждена Нодару Цвижбе за работу в мастерской. Каждый художник представленными работами, он как бы подводит итог, да, вот в течение всего творческого года. Но я как бы тоже этой работы, она в прямом смысле слова последняя моя работа. Я вот как бы так вот определил какую-то черту. Скорее всего, это тоже такая переходная, но, по крайней мере, этой работой я завершаю этот 17-й год, и с Божьей помощью мы вступаем в 18-й год. Да? Она, так сказать, написана в таком сюрреалистическом направлении. Это не та абстракция, которая была у меня раньше. Хотя какие-то отголоски абстракционизма существуют еще и в этой работе тоже, но Бог даст, хотелось бы так глубоко как бы, так, окунуться и поработать в таком сюрреалистическом направлении. Мне лично хотелось, очень хотелось бы, чтобы картину года или художник года выбирался вообще интеллигенцией, вообще зрителем. Допустим, это примерно врачи наши, да, журналисты вы,
это актеры, это писатели, чтобы они вот из них составить комиссию, некую комиссию просто, да, и сделать, чтобы выбирали работу. Мы теряем связь со зрителем. Этого нельзя делать. Лучшими молодыми художниками признаны Джансе Арюта за картину «Прошлое», Астанда Адлиба за картину «Амра» и Диана Хиндба за картину «Встреча». В этом году информагентство «Спутник», которое было информационным партнером конкурса, учредило приз зрительских симпатий. Этот приз по результатам интернет-голосования получила Диана Хиндба. Ирина Аршба, Беслан Чхинджерия, Абхазское телевидение. И в завершении выпуска о погоде. По сообщению Гидрометеоцентра, завтра в Абхазии ожидается переменная облачность без осадков. Температура воздуха ночью 4-9, днем 11-16 градусов. Температура морской воды 11 градусов. На этом наш выпуск завершен. До скорых встреч в эфире.